читаю стихи из своих книг. Понемногу, частями. Книги беру разные. Так что присоединяйтесь. Сегодня буду читать стихи из книги «Маленькое одиночество». Готов. Я в горьком трафике страны не вижу даже и просвета. Мы от себя отстранены, и наши души не согреты. Но кто наступит на мозоль в войне? Дым горек и злораден. Ты душу к смерти не готовь. Живи хотя бы жизни ради. Ночует где-то тишина, любовь нечаянно забыта. Умами ведает война, надежда глубоко зарыта. А я опять один лечу в пространстве безусловной веры. Готов и первым заплачу за все. Пусть будет мир forever. Холодным вечером тепло. Там бесконечность, тут расплата. Меня сомнение спасло не в неизбежности утраты. Случайных нет, увы, потерь. Случайны встречи и прощания. Они случайны, верь, не верь, они бессовестно печальны. Тепло приходит невзначай, а холод медленно, но верно. Почаще их с собой сличай, сказал я выспленно, но нервно. Здравствуй. Здравствуй, друг мой виртуальный. Вижу в зеркале эпохи, что дела давно уж плохи. Жизнь не встречна, а прощальна. Все приходит, но уходит чаще. Ждешь печальной вести и в руке сжимаешь крестик, он пока на это годен. Выжмешь душу до сухого, слезы выплачешь. В бездонном мире колокольные звоны, только хороводы с Богом. Все на месте, все как надо. Солнце, небо голубое, это все пришло без боя, без реляций, без парадов. Встречи будут, нет зарока. Обнимай судьбу почаще, жизнь люби, любовь обрящешь. Солнце выглянет до срока, в этом будет больше прока. Попытка понять карельское лето. Лето. Снег постыл и грешен в том, что нагл, как прокаженный день в остатке, я пижонно сам в себе иду неспешен. Замечать не замечаю устрашения природы. Для меня внутри погода, а снаружи день нечаян. Лето, ветер, тучи хмуры, мы с надеждой в паре снова не поверим в лето слово. Много в лете перекуров, бестолковничать без нужды, позволительно немногим. Лету кланяемся в ноги, а оно как бы недужно. Не хватает бедолаге сил порадовать мне душу, чтоб баланса не нарушить в этой жизни для салаги. Веселый маятник отныне не знал, что задом наперед он время непременно сдвинет до суток, ужимая год.